Всем привет, дорогие друзья! Это второе видео. Первое я сейчас сняла уже тоже на реке Псизопция. Я искупалась прекрасно. Погода начала заметно портиться. Ну, если не пойдет сильный дождь, то и хорошо, потому что была такая жара. Сейчас людей поприбавилось, к вечеру еще и больше будет. Обычно к вечеру на речке, наоборот, на море может быть меньше, а тут их больше, поскольку люди, ну да, отдыхают, выпивают. В общем, могут до утра тут сидеть, жарить шашлык. Обстановка такая, можно сказать, семейная. Но меньше все-таки, чем на море. Смотрите, какая красота, горы, небо вот такое. Ну, светило солнышко, речка сегодня не очень такая прозрачная. Видимо, из-за того, что вот дождь буквально утром, да, и ночью был. Но скажу и вам, что она не холодная. По моим ощущениям, ну не знаю, может градусов 23, а может быть даже, может и больше. А поскольку дети еще таких запрут наделали, то получается, что вообще как-то здесь вода, она более стоит, она прогревается. А там подальше, я уже не пойду, я снимала вам, там более такое течение. Ну и то люди тоже сделали такие запруды, как горячие источники. Я сравнила, да, с нашим северным краем, где я жила раньше. Ну там вот такие вот небольшие камнями обложены, как будто бассейны получается. Так вот, смотрите, детишки купаются. Если дойти до середины чуть дальше, вот видите, вода какая, то есть даже до пояса. Я так далеко не ходила, я проползла своим методом, чтобы я без тапочек. Лучше в тапочках быть, поскольку все-таки, я говорю, люди все-таки отдыхают. Ну и плюс еще многие рыбаки, хоть тут запрещено рыбачить, зимой рыбачили, я это видела. Ну, как бы, да, был ажиотаж с рыбой, никого не волновало, кто что думает. Поэтому все-таки лучше обувь одевать. И я не ношу обувь, я не хочу опять лишнее таскать. Как вспомню, как мы на дикий пляж с ребенком шли. Вот такие вот пенечки, они остаются, так как, допустим, речка не так часто поднимается, очень быстро растет растительность. И потом, почему еще мутная вода, многие вопрос задают, говорят, грязь там сливает, ничего подобного. А речка, когда, например, становится большой, то все вот эти вот растения, которые очень быстро тут обрастают, деревья, естественно, очень мощный поток. Это не сейчас, я вообще удивлена, первый раз вижу такую речку, как будто она и не речка, тихая, спокойная. В общем, эти деревья с корнями, бывает, выбираются, и потом высыхает, люди делают с них костры, что, в принципе, правильно, ничего не валяется, самоликвидируется. Еще, конечно, хорошо, если люди перестанут бросать мусор. Ой, немножечко извиняюсь. Хочу сделать, чтобы вам... Нет, так слишком далеко подвинула, тяжело держать. Много. Кто-то делает пеньки вот такие, кто что делает. Люди вот так отдыхают, тоже готовы, шашлык делают. А здесь вот вообще как будто вот пляжная зона. Очень-очень много песка. Обычно было, что тут перемешка с булдыганами, а тут как-то вот отдельно песок, отдельно камни, не знаю. Как будто даже как-то неестественно. Сейчас пройдем. Просто я говорю, всю зиму, всю весну фактически я тут была, пока мы там дом в горах строили, ну, достраивали, перестраивали. Еще, конечно, стройка это дело постоянное, как говорится. Но наблюдала за рекой фактически каждый день, друзья, несколько раз в день. И я все мечтала летом искупаться, можно сказать, это моя такая была фантазия. Как я приду, окунусь. Я даже не стала на камеру это снимать, поскольку это были мои внутренние желания. Но, может быть, и надо было показать, насколько я счастливая. Как мало, да, для счастья надо. Вода прекрасная, несмотря на то, что она сейчас супер непрозрачная, а река Псизопция, как чистая вода, чистая река переводится. И несмотря на то, что нет набережной, все равно речка волшебная. Смотрите, вот здесь вот уже другое течение, здесь она мелкая совсем. Сразу вспоминаю, как я зимой и весной на чашах на поющих играла. Не было народу, думаю, какая прелесть. Я одна, и в конце, может, кто-то там, один человек, если был, то и хорошо. А сейчас все-таки народу очень много, видите, да? Ну, я говорю, если с морем сравнивать, то можно сказать, что людей нет. Если с морем не сравнивать, то такое небо. Время 6 вечера, кто-то там сказал, я уже за временем не слежу. А мы идем с вами на море. Посмотрим, наверное, я пойду на Багратион, хотя мне мои любимые места находятся через парк культуры и отдыха, но я боюсь, что в 7 часов обещает дождь. Смотрите, как будто сидит
какой-то святой на коленях, вот такое вот облако, так и есть, да? Такие вот есть ступенечки, я раньше не знала. Латвию напоминает, у нас тоже там такие места, где реки, это есть с разными ступеньками, с разными местами. Так, поднимаюсь. Обычно мы с сыном, с собачкой, вот, где придется, да, спускались. Ну, на самом деле вот есть места. Очень много людей сегодня. Пришло смотреть, если сверху смотреть обзорчик. Ну, конечно, я говорю, к сожалению, вот мусор. Периодически добровольцы собирают, но мусора хватает. Очень это печально видеть. Тут все сдается, все сдается. А мы с вами вот так побыли на речке. И пойдем. Тоже зимой я тут каждый день снимала видео. Идем в сторону моря. Даже если пойдет дождик, я думаю, что... Ну, конечно, камеру, возможно, придется выключить, но меня ты не остановишь этим. Смотрите, как интересно. Первый раз вижу, чтобы речка так бежала. Обычно она на одну, на вторую, на третью разделяется. А тут, смотрите, вертикально, горизонтально. Я прям вот, ну, как в Арабских Эмиратах. Шучу, конечно, но вот, смотрите, такие вот горизонтальные линии, напоминающие вот эту вот большую башню. Ну, у меня такие ассоциации. Ну, либо можно сказать, что много дорог, ведущие, да, к счастью. Так что приезжайте в гости, очень красиво, небо меняется. Но дождик, да, будет. Я смотрела, в 7 часов должен быть. Так, вот здесь вот все дома. Ну, мы уже гуляли здесь с вами сейчас. Я не буду на это время тратить. Все-таки хочется дойти до моря. Пока делаю это в записи. Потом, может, еще эфирчик сделаю. Я обещала, да. Уже с моря прямо. Показывает 27 градусов. Но на самом деле днем, конечно, была 30-очка. Это однозначно. На солнце, а то и больше. Все новые гостиницы, друзья, строятся. Ну, и зимой, конечно, неприятно. Ну, и сейчас не хочу, да, как плохое показывать. Но, если говорить как есть, очень много мусора. И мусорят сами люди, кто живет, кто приезжает. Я обычно умею так красиво снимать, ну, не портить картину. С другой стороны, пожалуйста, всех прошу, кто приезжает, не бросайте мусор. Ну, как-то вот все равно есть какие-то урны, можно найти какие-то места. Очень печально это видеть. И, конечно, какая будет красота, если сделать с природы помойку. А природа здесь очень красивая, уникальная. Горы, речка. То есть за такую природу, мне кажется, вообще тут надо держаться. Конечно же, сейчас будет разная музыка играть. Придется, наверное, мне камеру выключать, поскольку YouTube потом начнет ай-яй-яй, тра-ля-ля. Но хочу сказать, зимой здесь вот эти кафе не работали. Сейчас они будут работать все. Что-то там ля-ля-ля-ля-ля. И, конечно же, ну, на что еще тут люди чем недовольны? Дорогу подсыпали, да. Вот думаю, что-то тут поменялось. Такие были ямы огромные. Сейчас прям супер идеальная дорога.